Сегодня знакомимся с русской руной «Ветер». Всем привет! С вами Кудесник Добрыня из волшебного дома на холме. В качестве защиты руна «Ветер» поможет вам рассеять всех своих врагов в стороны. В качестве помощника руна будет создавать для вас благоприятные обстоятельства, работая как попутный ветер. Также ветер может работать как стихийная руна, помогая вызывать вам изменения в погодных условиях. Звуковой код руны «Ветер» ВИШ. Руна рисуется, начиная с центрального квадрата по часовой стрелке. Нравится видео? Ставьте лайк и подписывайтесь на обновления.